Дядь Сень, дядь Сень, вы Лёшку не видели? Ой, Катерин, а зачем он тебе, а? Да так. Смотри, он женат. И что? Многие женаты. Кому это мешает? Катерин, ну что ты говоришь? Ой, знаете, как у нас говорится? Подвинется. Ой, нехорошо так, Катерин. Ой, нехорошая ты. Дядь Сень, есть похуже, наверное. В общем, дядь Сень, Лёшу не видели? Для тебя не видел. Сама найду. Никакой помощи от вас.